Его травят, и не только в переносном, но и в прямом смысле, перечным газом. Он же, откашлявшись, снова за свое. Андрей Макаревич спел о том, чего ему стоит поддержка Украины. Новая песня появилась в сети сегодня ночью на сайте публициста Олега Кашина. За свою позицию Макаревич заработал на родине звание фашиста, а его концерты регулярно срываются из-за мифических технических проблем. Макаревич, предатель родины! На прошлом и настоящем отныне одна печать. Ах, как неудобен молчащим тот, кто не сумел смолчать. Смолчать не хватило силы, а им-то хватило сил. Ну что ты распелся, милый? Ну кто же тебя просил?